Доброе утро. Вы смотрите новости на БТБ в студии Екатерина Романюк. Нарушение режима прекращения огня на Донбассе обсудили президент Украины Петр Порошенко и канцлер Германии Ангела Меркель в ходе телефонного разговора. Об этом сообщает пресс-служба главы государства. Стороны согласились приложить дальнейшие усилия для мирного урегулирования ситуации. Ангела Меркель поддержала принятие закона об амнистии, закона, который предусматривает особый статус для некоторых районов Донецкой и Луганской областей. Лидеры Украины и Германии также обсудили возможное продолжение международных переговоров в Нормандском. Из плена незаконных вооруженных формирований, действующих на востоке Украины, накануне освобождены еще 73 военнослужащих. Об этом сообщил президент Украины Петр Порошенко. Страны НАТО начали поставки вооружений Украине. Об этом сообщил министр обороны Валерий Гилетей. Какие именно страны и какое оружие направили, министр и не уточнил. Однако намекнул на ракетные системы, которые позволяют наносить почти мгновенный ответный удар. На вопрос о восстановлении ядерного статуса Украины ответил, что в повестке дня его нет. По словам главы оборонного ведомства, западное оружие нужно Украине, чтобы отразить российскую агрессию, поскольку на стороне террористов воюют 3,5 тысячи профессионалов российских военных еще 25 тысяч находится возле наших границ за три дня путин хотел пройтись фейерверком по донецкой и луганской области судя по их картам которые мы забрали за три дня они должны были полностью захватить донецкую и луганскую области поэтому у нас были тяжелые бои и большие потери но примите во внимание что это остановило путина Але це також, врахуйте, зупинило Путіна. Сегодня во Львовской области стартуют международные учения Rapid Trident или Быстрый Трезубец. В них примет участие около 1200 военнослужащих из 15 стран, включая Украину, Канаду, Германию, Великобританию, Польшу, Латвию, США и другие. Американская сторона планирует отправить 200 военных. В целом во время проведения маневров будет использоваться почти 700 единиц оружия и более 50 боевых машин. Руководство учений призвало местных жителей не посещать местность Еваривского полигона и соблюдать правила движения при появлении на дорогах военных автоколонн. Так называемые выборы, которые Россия устроила во временно оккупированном Крыму, являются незаконными, а их результаты с юридически правовой точки зрения не будут иметь никаких последствий для нынешнего статуса полуострова. С таким заявлением выступил МИД Украины. Крым и Севастополь были, есть и будут неотъемлемой частью суверенного украинского государства. Дипломаты призвали международное сообщество осудить проведение России нелегитимного голосования в автономии. Напомним, что в воскресенье россияне Избирали региональные органы власти. Голосование было проведено и в аннексированном Крыму. Явка избирателей составила порядка 60%. Крымские татары проигнорировали оккупационные выборы. Кроме того, жители полуострова, протестуя против незаконных действий, массово портили бюллетени. Их списывали проукраинскими надписями и символикой. На фото, выложенных в соцсетях, видно, что крымчане рисовали украинский тризуб и писали слава Украине и Путин верни Крым на место. Террористы продолжают нарушать режим прекращения огня, атаковать украинских военных и мирное население. Критическая ситуация сложилась в Донецке. Как сообщили в пресс-службе Гурсовета, боевики уже сутки обстреливают из артиллерии Куйбышевские и Киевские районы. Звуки залпов не смолкали вчера весь день. Есть жертвы и пострадавшие среди мирных жителей. Их число уточняется. В городе много разрушенных домов и объектов инфраструктуры. Также под Донецком террористы обстреляли из минометов группу наблюдателей ОБСЕ. Возле их машины разорвалось 19 минометных снарядов. Никто не пострадал, но осколки изрешетили автомобиль. Искусство ради мира. Антиатралы сделали свой вклад в помощь украинским военным. Открытие нового сезона прошло под эгидой благотворительности. Служители мельпомены посвятили свои спектакли бойцам и передали им заработанные деньги. Продолжить тему Ярослава Кофтун. Традиционно сезон открывает лучшие постановки мировой классики. И в этот раз первый спектакль будет посвящен украинской армии, а вырученные деньги передадут в зону АТО. Благотворительная акция помощи солдатам от деятелей искусства уже успела стать тенденцией. Поэтому украинские театры активно объединяются и передают эстафету друг другу. На текущие трагические события, которые происходят в Украине, а иначе назвать их нельзя, пока театры реагируют материально и морально. Этот сезон новый, он очень драматичный, двойственно драматичный. Не только потому, что драматургия, а потому что драмы жизненные. Одним из первых решил поддержать украинских бойцов театр имени Ивана Франка. Говорят, решение приняли единогласно всем коллективам на собрании перед началом сезона. С первых дней Театр відгукнувся на те, щоб допомогти нашій армії, допомогти нашим людям зібрати кошти на те, щоб дати відпір. Театр це поштовх до продовження нормального щасливого життя, і тому люди йдуть в театр. Кожен на своєму місці маємо зробити все можливе і неможливе, щоб відстояти нашу свободу і незалежність. І в цей скрутний час ми ці, як завжди, з народом. На жаль, на жаль, біда. но она и наш народ. Театр русской драмы имени Лесси Украинки, в свою очередь, поддержал идею коллег. Деньги от первого спектакля перечислили на закупку медикаментов для военных госпиталей. Более того, в этом сезоне планируют поставить и украинскую классику. К постановке присоединятся коллеги из театра Франка. Мы весь сбор с этого спектакля перечисляем на благотворительный фонд военного госпиталя, в Киеве. Кроме материальной поддержки, актеры Очень поддержат бойцов и морально. Ведь простое общение крайне необходимо ребятам, которые рискуя своей жизнью защищают страну от оккупантов. Мы будем ехать, насколько я знаю, с концертом в тот же военный госпиталь. Вот, и чтобы как-то поддержать дух бойцов, которые сейчас ранее лежат. Им нужно поднять боевой дух, что-то жизнерадостное. И, скорее всего, это будут песни под гитару, либо капельно. Я вот звонил с волонтерами, общался, чтобы просто сделать такую сборную солянку из артистов, моих друзей, просто вот приехать к ребятам, чтобы пообщаться, попеть. Дать какой-то концерт и мне сказали, что их так много, что там очередь просто. Им просто нужно общение. Просто, просто поговорить. Открытие сезона у большинства театров уже позади. Обещают, что благотворительные спектакли станут обычной практикой. Все театры столицы уже с нетерпением ждут зрителей. А актеры верят. Своими спектаклями они вдохновляют народных героев. Ярослава Кофтун, Александр Банный, Владимир Асин, Бтб. Ну а далее на Бтб анонс. Оставайтесь с нами. До встречи. Сегодня начинается пленарная сессия Европарламента в Страсбурге. Она будет проходить в течение трех дней. Напомню, евродепутаты планируют проголосовать за ратификацию соглашения об ассоциации с Украиной, провести дебаты и проголосовать за резолюцию относительно ситуации в Украине и о своих отношениях с Россией. Об этом говорится в повестке дня пленарной сессии Европарламента. Сегодня в Узбекистане стартует избирательная кампания. Выборы в Нижнюю Палату парламента и представительные органы государственной власти областей, районов и городов состоятся 21 декабря. В Узбекистане с 2005 года действует двухпалатный парламент. В законодательной палате на постоянной основе работают 150 депутатов. Верхняя палата, Сенат состоит из 100 депутатов.